Что до побития Олега и нападу, вы уже дизнались, кому это было выгодно? Навище это было? Mm. Честно говоря, как бы вот здесь вот, это вот один из вариантов, то, о чем я говорил, что мы немножко не доводим дело до конца. Надо было, конечно, написать заявление в СБУ. То есть мы его даже написали, просто надо его обсудить и подать. Я считаю, что это не наше его компетенции дело выяснять, кто и что. Для меня стало очевидным, что и развал, ну, уход Поликова из ЕВЦ. И вот это, это самое, это какая-то вот третья сила. Ну, не какая-то, мне, в принципе, более-менее понятно. Я думаю, что все это, все это провокации там, служб российских. Я так думаю. То есть, и тут помеж нас? Ну, понимаете, я не думаю, что они вот так вот прям сидели и пошли там единый волонтерский центр. Такого, такое вряд ли было. Была общая там какая-то программа, которая шла по всей Украине. Там по семя это самое ну, подозрение недоверие к вообще к волонтерскому движению и вот там где условно говоря вот это семя давало какие-то ну, на базе каких-то истерик таких вот ну, на фоне усталости на фоне на фоне вот этого всего то есть там где-то семя прорастало там появлялись подливали масло в огонь вбивали клин